Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Land Rover Defender 2013 года выпуска. Двигатель 2.2 турбодизель, механика, полный привод. Пробег на автомобиле 86 тысяч километров. Был очень интересный вопрос и совет по установке втулок заднего амортизатора. Я делал замену, и человек увидел тот момент, что установил неправильно нижние втулки. И сейчас решил снять колесо, поддомкратить и посмотреть, вот именно снять крепление и перевернуть втулки так, как они должны стоять. Изначально, когда я снимал, они стояли так, как я их установил, но при этом с обоих сторон имелся люфт, втулки болтались. Откручиваю колесо. Автомобиль на подъемнике поднимать не стал, поддомкратил на улице. Также держу амортизатор за нижнюю часть возле чашки, где он не подомнется, ничего, и откручиваю гайку. Ну а теперь амортизатор сжимаю, его неудобно немножко. Нижняя часть. Так, и вот по фэншую должно устанавливаться так, не так, как обычно, а вот именно так. Попробую еще снять посадочное место. Так, камера со штативом не помещается, поэтому полезу так. В принципе, здесь площадка что снизу, что сверху ровная. И правильно будет установка втулки конусом вверх, как и подсказал подписчик. Переустанавливаем, и тогда, я думаю, у нас вот этого свободного хода не будет. Дополнительные резинки, которую я подрезал, я не устанавливаю. Пробуем. Купольную шайбу так, втулку так, резьбу мажу. Сжимаю и устанавливаю. Не позволяет штатив камере залезть под автомобиль. Так, ну следовательно, нижнюю также ставлю конусом вниз. Шайбу купольную также изгибом ставим. Ну это как и стояло, ставим вниз. И закручиваем гайку.
Все, амортизатор затянул. Ошибки исправили. Вот теперь смотрим. Втулки. Видно, конус вжался, и втулки вошли вовнутрь. Вот это вот правильная установка. Спасибо. Спасибо за хороший и полезный совет всем, кто его дает. Изначально в автомобиль уже для чего-то амортизатор снимали и установили неправильно. На этом все. Исправили так, как должно быть. И вот резину, которую я подрезал и вставлял, чтобы убрать свободный ход, она здесь просто не нужна. Всего вам доброго!